Вот у вас э, существует общественная компания ⁇ Говори правду да. ⁇ вот, а, а, Объясните, пожалуйста, я не очень понимаю, э, цели и механизмы влияния на какой-то результат, механизмы влияния на власть или механизм прихода к власти. Вот, вот, вот это вот что? Э... Если бы этого влияния не было, то нас 18 мая всех бы не... не накрыли. Против нас была брошена вся репрессивная машина государства. Если бы они не видели в этом никакой опасности, этого не было бы сделано. А вы напомните, что там произошло? 18 мая во все наши офисы, во все наши организации ворвались маски шоу, забрали все, что у нас было. Меня еще двоих активистов компании арестовали. Кстати, я хотел сказать огромное спасибо на этой же открытии выставки, для чего я приехал, всем людям, которые подняли, ну, извините за высокопарный текст, свой голос, да, за то, что меня освободили, в том числе и российские, и российские журналисты, и российские писатели. Я, я благодарен Андрею Битову, Юне Морец, Людмиле Улицкой, всем, всем, всем. Если бы этого не было, я бы до сих пор там вот с вами я бы сейчас не разговаривал. Так что огромное, огромное спасибо. И я именно для этого приехал, а меня опять вот вынудили заниматься чистой Политикой, но наверное, мне уже иного есть некие вещи, которые. Ты становишься заложником да, той ситуации, которую я сам создал. А создали мы. Говори правду, результ... не просто выдумали, это нельзя понимать так, что поэт Никляй взял и выдумал это дело, потому что ему это понравилось. Нет, мы провели очень серьезные социальные, социологические исследования. Первым вопросом этих исследований было, какую проблему вы считаете наиболее важной в сегодняшней Беларуси. Безусловно, первую назвали экономическую, да? Дорогое Нет. жилье, зарплаты низкие. Но второй, что меня удивило, был вот следующий ответ вторая проблема была обозначена так. Несоответствие того, что есть на самом деле в реальной жизни, с тем, что они рассказывают там по телевидению, по радио, государственных СМИ. А это, согласитесь, не есть экономическая проблема, правда? Это проблема моральная, это проблема несогласия людей с тем, что их обманывают. И когда мы увидели, что это в обществе есть, вот тогда мы придумали. И вот этот посыл, императив yeah. этот говори правду, и стали с этим к людям идти. А как к ним можно было прийти? Через то, что им важно, через их жизненные проблемы. Поэтому мы взяли социальный блок в основу и пошли там через ЖКХ, через эти дороги, mm -hmm. мосты, а с человеком заговорим. с малых со... дел. Да, с малых дел. А потом с ними начинаем разговаривать настоящими ну, В России, кстати, очень распространено мнение, вот мы часто э, это встречаем в э, реакциях наших слушателей, например, э, что в Беларуси очень комфортно жить, но чистые улицы, это понятно, yeah. э, там стабильные зарплаты, низкие цены и все такое. Чем они довольны? Люди недовольны тем, о чем я только что вам сказал. И э, если приехать в столицу, по-прежнему, можно сказать, советской Беларуси, то да, конечно, чистота, потому что там только милиционеры не подметают, все остальные с метлами. Но это не будем даже застрять на это внимание, всегда при силовых таких, выявленных силовых режимах, всегда ордунг. Это не вопрос. Другое дело, как люди себя в этом чувствуют. Убеждение в том, что э, компания говорит правду, Никляев или какой-то другой кандидат ничего не смогут сделать с нынешней властью, что он все равно победит глубоко ошибочно. Сегодня сложилась в Беларуси такая внешнеполитическая и внутрополитическая ситуация, что падение режима Лукашенко возможно. В этом я убежден, просто из, и, и на основе исследований, которые мы проводим. Вот они дают 80% за Лукашенко. Угу. Мы, наши исследования. Показывает 33. Это объективное исследование, потому что э, рейтинг его реально падает. И в этом не последнюю роль играют сегодняшние напряженные отношения с Россией, безусловно. Потому что люди не понимают, как же так, то дружили, дружили, обнимались, обнимались, и вдруг враги. Ну так не происходит в нормальной жизни, правда? А люди привыкли жить в нормальной жизни. А вы можете объяснить, вот э, что хочет Лукашенко, в какой модели э, Беларуси он создает вот, из, из вот этих э, шагов, связанных в последнее время, и mm -hmm. с экономикой, и с политикой, ну, в последние год-два, скажем. Лукашенко, причем совершенно очевидно, что хочет. Он хочет остаться у власти, и эту власть он хочет передать на следующих выборах своему сыну, которому он уже сегодня передал власть над силовыми структурами. И, скажем, компания «Говори правду» и всеми, кто противостоит Лукашенко, занимаются именно эти структуры, да, со, со созданным еще аналитическим управлением, которым подчиняются они все. На следующих выборах это вот на самом деле... Нет, на следующих выборах Лукашенко идет сам угу. в президенты, а уже через выборы, угу. уже готовится он как политик, вы знаете эту попытку его свозить в Азербайджан. То есть, возникает, что семья, то же самое, что, что в ситуации с Бакиевым, почему Лукашенко, да, э -э вот этот, я думаю, что это вообще-то не есть сама идея Лукашенко, там есть у него некоторые советчики, но все равно это совершенно четко прослеживается параллель, вот Бакиев, с семейные отношения э в Киргизии и в Беларуси, это очень сегодня четко видно. Вот вы говорили про поддержку Лукашенко, про 80% и 33%. Да. А что вы будете делать, если на выборах будет вот цифрами уже по результатам из будет 80%? Вы выйдете на площадь? То, со что, то, что у Лукашенко будет 80%, если он будет проводить так выборы, как, как он всегда их проводил, никто не сомневается. У него даже может быть 99%. Не в этом дело. Наша задача... Что Состоит в том, чтобы люди реально пришли и реально проголосовали за то, чего они хотят. Хотят они этой стабильности Лукашенковой, пусть голосуют за эту стабильность. Если они хотят движения вперед на базе которой и возникла компания ⁇ Говорю правду ⁇ тогда, они должны голосовать против. И есть сегодня технологии, я не буду вам о них рассказывать, да, которые позволяют знать реальную картину голосования. И для чего нам нужна будет эта реальная картина? Потому что одна ситуация, да, когда за политиком ну, стоит то, что говорит Лукашенко, там, остается 13-12%, это принятие решений очень ограничено. Да? За тобой нет той силы. На, ну, на который ты можешь опираться и сказать, нужно делать так, сегодня, вот здесь, в этом месте. И совсем иная ситуация, когда за тобой 40-50%. Это совсем иной уровень принятия решения. Так вот, мы хотим добиться вот этого уровня решения. И мы добьемся, я вас уверяю, что мы добьемся по меньшей мере второго тура. Мы добьемся переговоров с ним. А переговоры вряд ли приведут к победе Лукашенко. Он не умеет ни с кем разговаривать. Собственно говоря, в основе конфликта Лукашенко и с Россией, и со всеми остальными, неумение его договариваться. Когда идет все по его сценарию, это хорошая ситуация. Как только кто-то говорит, слушай, ну как в России сейчас говорят, ты меня кинул? Как это я тебя кинул? Да вы что, вы должны были мне это давать? Мы же договаривались он исчерпал на сегодняшний день. Я не отношусь к людям, которые мечтают о том, чтобы Лукашенко там судить, там, не знаю, стрелять возле забора. Нет. Ради Бога, если бы он был способен реформироваться сам внутренне и реформировать страну, Давай, как я кажу тебе, Беларуси, кируй дальше. Но он на это, к сожалению, не способен, и он стал реальным препятствием на движении страны в То есть, значит ли, вот, возвращаясь на э, два пункта назад, из того, что Вы сказали, значит ли, что у оппозиции, и в том числе у структуры политической, которую Вы представляете на сегодняшний момент, существуют э, реальные возможности и готовность э, контролировать э, ход выборов и отслеживать возможные фальсификации? И что, отстаивать э, да, результаты. потому что это действительно, для этого нужны специалисты специальная технология, это серьезная работа, для этого нужно э, приличное количество людей, и мы понимаем, что для этого нужен вполне конкретный работающий механизм. Действительно ли он у вас есть? На сегодняшний день он находится, э, ну, можно сказать, в стадии рабочего завершения. То есть он есть, можно сказать, что он есть. Нам осталось э, несколько провести мероприятий по в том направлении бы что сказать, все это у нас готово. По сути дела, если бы даже выбороны, выборы были назначены вот хоть на следующие выходные, мы бы уже могли этот механизм включить. То есть наблюдатели на избирательных участках. Да, да. Это мы далее. просим как раз, когда у меня спрашивают, что вы просите на Западе, да, вот что вы туда едете, я прошу там только одного. Вы ничем нам не сможете помочь, кроме наблюдения. Дайте нам наблюдатель, дайте нам наблюдение. Все остальное мы сделаем сами. А к России, моя просьба и не только моя просьба, как поэта, как человека, как политики. Когда я приезжаю в Москву, и мне говорят, ну что ты там спрашиваешь, что ты там из Москвы привез, ну что там, я говорю: ребята, что я могу вам из Москвы на сегодняшний день привести, если Москва совершенно четко и ясно говорит, что я четко и ясно еще не предъявил, что мне делать. Что главный вопрос в Москве не наш белорусский вопрос, а вопрос, пойдет ли Путин на следующие выборы в президенты. И от этого зависит решение. Вот о чем спрашивают в Москве. Вы да не слышали в Минске? Там не говорил случайно где-нибудь кто-нибудь о том. Вот что интересует Москву. Если вы думаете, что в Москве вы путь земли, то вы глубочайшим образом заблуждаетесь. И решения какие-нибудь реальные могут быть приняты только после того, когда реально определится вот именно эта проблема, эта позиция. Ну, тогда это... То есть у вас проблема. нет сейчас ощущений, да, что Москва определилась вообще, что идет? Нет. А меня... что еще, например, все предыдущие годы Годы, да, в Москве такое доминировало мнение вот, в политической элите, да, что, ну, да, Лукашенко, конечно, мы понимаем, там имеет много разных проблем и недостатков, но другого-то у нас нету. Ввиду того, что Лукашенко, как я уже сказал, несколько раз кидал да, Кремлевскую власть, именно и выработалось вот такое к нему отношение. Но говорить о том, что совершенно четко. Москва определила, что Лукашенко надо убирать, менять там некая демократическая политика. Я не скажу. Я думаю, что идет давление. Я думаю, что в Москве решили, что он даже роли Буриданова осла не заслуживает, чтобы два мешка да, висели один с другой, а с одной стороны, другой с другой. То есть один, впереди, шоры, вот здесь стань и так, стой. Вот чего на сегодняшний день, как мне кажется, добивается Москва. И у власти, у российских есть время для того, чтобы с ним решить вопрос. И после выборов зачем сегодня рисковать, скажем, поддерживать, ну не знаю, там Никляева, условно говоря, а кого угодно. Это в определенной степени риск, какие бы не были подписаны договоренности. А здесь включаются, проходят выборы, включаются все эти трубы краны или не включаются, подписываются или не подписываются соглашения, то есть рычагов давления полно, и не нужно здесь, я бы на месте Путина так поступал, спешить, нервировать себя, других, последовательно, он этот, ту задачу, которая, если она у нее есть, он ее безусловно. То есть решает. проще искать рычаги воздействия на Лукашенко, чем другого кандидата? Я полагаю, что да. Единственное, что вот я буду видеть, что Россия все-таки действительно уже не потерпит тот режим, который сегодня Представляет Сергей Лукашенко это своим невмешательством, то есть нейтралитетом во время выборов. Вот это, будет сам, вот, вот это будет для меня самый точный сигнал того, что Москва все-таки на стороне э, нашего совместного движения вперед. <плес> <плес> Понятно. Наверное, у нас уже не останется, не останется времени, но вопросов достаточно много. И я обещаю, что мы все вопросы, которые пришли преимущественно из Беларуси нашему гостю, отдадим после эфира. Ну, наверное, наверное вот последний. И все-таки, если, если будут фальсификации. Если не будет второго тура, если вы будете знать, что по результатам второй тур должен быть, а его не допустят избирком и белорусские власти. Мы будем его добиваться. Как? Ну, для этого есть площадь. И наша надежда на людей, которые туда придут. Спасибо большое. У нас в гостях был Владимир Никляев. Говорили о предстоящих выборах президента Беларуси. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Всего доброго.